Когда я бегу, я чувствую себя по-настоящему свободным, потому что если остановлюсь, умру. Ты помнишь, новый город? Старые правила. То, что я вор, меня мало волнует. Есть новое дело? Не опаздывай. Здорово. Здорово, это новенький. Приятно познакомиться. Мне тоже. Кто она? Она моя сестра. Готовы? Пора. Погодите, о чем это вы? О паркуре. Это особый стиль жизни. Кажется, что весь мир открыт перед тобой. Больше нет никаких препятствий. Только возможности. Ты не можешь все контролировать. Привет из прошлого. Как говорится, бери от жизни все. Мне нужна правда. Достань мне мальчишку. Живым. Понял? Пап! Я с ними справлюсь. Я не хочу снова переезжать. Как ее зовут? Кого? Девушку с хвостиками, за которой ты сам на себя не похож. Ты лишаешь нас возможности стать свободными людьми. Это не свобода! Беги! Беги! Его ищут копы. Он вор. Он не преступник. Ты врал нам, да? Пожалуйста, прости меня. Стой, подожди! Никаких препятствий. Никакого страха. Пути назад нет. У нас получится. Где парень? Я тебя здесь не оставлю. Да кто ты такой? Ты был нам как брат, и все это время врал нам. Ничего не меняется. Помнишь, чему я тебя учил? Я все время в бегах. И только сейчас у меня появилось то, ради чего стоит жить. Беги!